Ми в баскетболі. команди Шахтарська, Олександр Шестуха і Володимир Брюховецький. Вони треба, будь ласка, Сашко, враження від матчу, взагалі від перебування в Франківську, повернення, скажімо так. Ну, тут хороша публіка підтримує далі так команду. І сьогодні ми грали, ну, плохо в захисті зіграли, в нападенні не забили своє, дуже багато пропустили. Запитання будуть, Сашко? Я це себе почуваю в новій команді. Взагалі, які відчуття, ну, ти що грав тут перший раз, ти стоїть? прийняли добре, я доволен. В новій команді, як, як, як ти себе вже знайшов своє місце, взагалі, які плани на сезон в Ну як, становитися чемпіонами вищої ліги треба. Додай, будуть щось? Дякую. Ну, играла. <coughs> Я извиняюсь. На российский можно, так? Я украинского разумеял, лишь, лучше спилковаться на российский. Играла две команды, ну, как бы немного разного уровня. Собственно, хорошо укомплектована гаверла, хорошие легионеры, как бы. Играют в хороший такой, достаточно разумный баскетбол, хорошо поставленная игра. Можно было оставить 6-7 человек и бороться, там, проиграть меньше, там, ставить задачу, но в общем -то, мы решали свои задачи. И как бы, в защите, естественно, не справились с хорошо обученными легионерами. К сожалению, за 80 минут местной игры. Я хотел хотя бы раз сыграть 5 на 5, 10 украинцев, чтобы было на площадке. Ну, была у меня такая как бы, желание, я думал, что все-таки мы сможем 5 на 5 сыграть. Но, к сожалению, минимум один, а то 2 -3 -4 люди, и два, три, четыре легионера все время на площадке. Тяжело бороться. Но я думаю, мы дорастем до этого уровня. Приедем. В следующий раз приедем, покажем немного более содержательный баскетбол, более высокого уровня. Спасибо всем. Вы сказали, что в четвертой четверти что вы дали, заиграли в нападе, а в четвертой четверти вы набрали два очка. В чем причина? Процент был было 14, 14, 12. В чем причина? Ну, вероятнее всего, вы же видели, я делал много и потому мы как бы игроки входили и где-то там терялись и так далее. Ну, и э, все-таки ну, не забили там тот же Орленко из-под корзины, он обязан был забить хотя бы очков еще 8, ну, не забивает человек. Ну, потому, наверное, он и играет в этой лиге, а не в Гаверле. говорить прямо, Гаверле ну, В принципе, акапеллой было выполнено очень хорошо. То есть я э, гимн Украины акапеллой первый раз слышал в исполнении нашей диаспоры в Америке это было здорово, мурашки по, по коже шли. Ну и здесь тоже, в общем-то, напомнило те как бы, далекие хорошие времена, когда можно было послушать в исполнении наших <соспособления> соотечественников в Америке. Пожалуйста.